ля, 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 ля. Спортсмен. Ты спортсмен побег. Что, Закони громадянин. Куди ти побіг? Це поліція, а правопорушник у вас у дворі. Хозяйка, вы можете открыть эти двери? Вычинить двери вашей будивли. Вот так вот. Здравствуйте, Украина, город Кровый Рог. Продолжение, мусора, нападение на моего коллегу. Но некоторые спрашивали, почему он сел в машину. До этого и есть сериал. Поняли? Чтобы его до точности посмотреть. А не так, сразу включил, я он говорит, сел срать, не досрав, пошел, вернулся. Все так само у вас. Некоторые мне тут рассказывают за мову. И некоторые за войну рассказывают. Значит, рассказываю вам еще раз. Повторяю. Это канал Гешефт. Про мову тут не обсуждается. Про войны кто хороший, кто плохой, президенты, премьер-министры, не обсуждается. Вы меня почули? Это не та тема. Если менты, значит менты. Если исполком, значит исполком. По поводу мовы. Рассказываю. Вот там, которых не доходы. Уже твои враги лучше тебя на мове разговаривают. Ты понял? Или ты не понял? Прежде чем что-то ты свиринькаешь, ты должен понимать. Кто знает 10 мов, а кто знает одну и ту через раз. Так вот, вы дивилися, как мусорок Хека бежал. Рассказываю вам постепенно. У нас журналисты в свое время спортсмены. Вы поняли? Кто-то чем-то в свое время занимался. Ну, мусадню берут. Крипаков. Быдло. Вы чули, как он бег? Так вот. Олег сделал один шаг, мусорок сделал 10 шагов. Олег через заботок опрыг и перепрыгнул. Клац и на крыше. Вы поняли или нет? Лошары. Я вас бы, блядь, давным уже сразу после этого видео всех бы поувольнял. Сразу же. Вы не сдали. Поняли, что не сдали? Короче, вот это такая толпа, которая вылавливает людей ради того, чтобы нажиться на этом. Это шкурные вопросы они за... решают. Так же само комментаторы. Я бачу, откуда вы пишете, с каких стран и зачем вы пишете. Вы пишете для того, чтобы заходили на ваш канал и делали просмотры. Кто же это там пишет? Смотрите, сел он в машину, они все отвлеклись, он встал и ушел. Вы меня поняли? Зачем все это было сделано? Потому что заранее знали, что в мусадне одно быдло. вы увидите, как он был на крыше с боди камеры и с его камеры. Как он хотел его носоком в дюндель заехать. Но на тебя ж мочу вылили. Ты знаешь об этом? Тоже не водичка была. Так что вот этот мусорок, он опущенный, который лез на крышу. Смотрите продолжение. Я еще раз повторяю. Каждое видео что-то обозначает. Если это война, значит война. ТЦК, значит ТЦК. Исполком, значит исполком. Мова, значит мова. Скоро вы побачите в суде, как один Вася с Кривого Рога сорвал флаг Израиля. Вот там будет вам интересно. Для некоторого быдла, которые не понимает, что таке флаг, что таке прапор, де він должен висеть, и чего сюда приезжают и сыпляют флаги у нас тут. Разберитесь. А то у вас получается в поле ветер в жопе дым. Вы уже осточетили, поняли? Своим мышлением. Есть специально для вас каналы с ПНД. Вот там и дивите. Вам не нравится, значит, підписуйтесь. Хто понимає, той понимає. Жизнь понимает. А вам, господа товариші, дивіться продолжение, як лошари мусора хекають для улучшення. Ваши видимости на YouTube-канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизит в описании под видео.